до благ не земли. Вот о скорбях мы счастье ликующие, душу готовы отдать за других. Вот о скорбях мы счастье ликующие, душу готовы отдать за других. Тихо тропинка лесной пробирается к кожаной мантии в лычных локтях. Крест на груди его медный качается, сумка с песком у него на плечах. Крест на груди его медный качается, сумка с песком у него на плечах. Вьется сорока из лучистой водяной, сосен столетний красуется строй. И на ходу, подпираясь рогатиной, движется старец неспешной стопой. И на ходу, подпираясь рогатиной, движется старец неспешной стопой. Телом согбенный, с душою смиренною, пустынью он помолиться бредет. Но и молитву творя сокровенную, он для трудов свой топорик несет. Но и молитву творя сокровенную, он для трудов свой топорик несет. Белый на нем балахон, серебристые шапочкой ветхой прикрыв волоса. Лук себя он устремляет, то чистые, полные ласки душевной глаза. Лук себя он устремляет, то чистые, полные ласки душевной глаза. Силою он одарен благодатною, чуткой душой прозревает он даль. Видит он язвы людские невнятные, слышит он вопли, и всех ему жаль. Видит он язвы людские невнятные, слышит он вопли, и всех ему жаль. Он его утешить готов, безутешного, славое детство от смерти спасти. Или к сиянию света нездешнего грешную душу мольбой привести. Или к сиянию света. Яко Твое есть царство и силы и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всего мира, благостояния, святых Божьих церквей, соединения всех Господу помолимся.
святем храме всем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся. О Господине нашем Патриаршем, местоблюстителе Высокопреосвященнейшем митрополите Кирилле, о Господине нашем Высокопреосвященнейшем архиепископе Евлогии, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем прести людях Господу помолимся. О богохранимой стране нашей российской властях воинских, я Господу помолимся. О граде всем, всяком граде, стране и верных живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздуха, во изобилии плодов земных и временях мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих и думающих, страждущих, плененных, о спасении их, Господу помолимся. А избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
преподобного и богоносного отца нашего Серафима Саровского и всей России чудотворца, и Божию память ныне светло совершаем, и всех святых своих помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Господи, помилуй. Всех вас, дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю с праздником в честь дивного угодника Божия, преподобного и богоносного отца нашего Серафима Саровского. Сегодня у нас как бы совершается двойной праздник. Церковь вспоминает и представление его в этот день. Сегодня исполняется 176 лет после того, как сей великий угодник Божий закончил свой земной путь, который состоял из многих бед, скорбей, болезней и невзгод, и в то же время огромная сила Божия жила всем немощным, совершенно небольшим ростом, убогом, как он сам себя называл, старцы, которые спасали тысячи людей от многих бед и скорбей, как он сам учил приходящих к нему: «Стяжите дух мир, и тогда тысячи вокруг вас спасутся». Не один человек, а тысячи спасутся. Мы знаем с вами, что сей угодник Божий прошел особый путь своего земного жития, который был действительно тесным и многоскорбным, и очень трудным и непростым. И в то же время, после затвора, после многих молений, искушений и послушаний, которые он перенес, Господь его наградил особым даром прозрения, особым даром молитвы, что всех приходящих, особым даром любви, необыкновенным даром, потому что, как говорит апостол Петр, любовь есть союз совершенства. И вот у него была такая большая любовь ко всем людям, что самых даже людей грешных он от себя не отталкивал, а каждого называл радостно: «Батюшка мой, матушка моя, радость моя», и всем говорил в любое время года: «Христос воскресе, радость моя». То есть в душе этого старца всегда было воскресение Христово. Он знал это, чувствовал и всем эту радость нес, показывая, что Господь победил смерть и зло и даровал нам жизнь вечную. И вот сегодняшний день вызывает особую у нас умилительную радость на сердце, что мы с вами не одни, что Господь нам дарует таких святых угодников Божиих, которые своими молитвами помогают нам пройти сие земное поприще и спасают нас от многих бед и искушений, дают нам силу к несению жизненного креста. И поэтому как нам не благодарить Господа, что Господь именно посылает в мир таких ангелов земных. И имя-то у него Серафим, то есть имя шестикрылого ангела, означает в переводе на русский язык пламенный, огненный. И действительно вот этот пламень любви Божией, эта огненная сила была в нем и жила, и до сих пор не пристает, а еще более усилилась после его представления ко Господу. И он является, как вы слышали, по всем концам земли, и каждому человеку, кто его не просит, оказывает свою благодатную помощь и врачевание. Дай Бог нам с вами также, подобно старцу Серафиму, прежде всего сохранять веру. Потому что вера – это дар Божий, конечно. Не каждому дана вера. Кажется, вроде, что тут особенного веровать в Господа. А вот нет, некоторых людей приводят и в церковь, и учат, и они вырастают все равно безбожниками, отрицают все. А других людей гонят, не пускают в храм Божий. А у них такая огромная вера, что они и других окрыляют и помогают им в жизни сей нести свой крест. Надо ее возгревать, конечно. А как веру свою укреплять? Как не через чтение
Слово Божие, Священного Писания, приступление к святым таинствам, исповеди, святаго причащения и молитвы, конечно, потому что без веры невозможно спастись и угодить Богу, и в то же время вера является для всех нас спасительным якорем. У кого есть вера, тот проходит спокойно сей путь жизненный, потому что знает, что нет уже смерти. Господь победил, умертвил смерть. И хотя мы все должны вначале как перейти в могилу, а потом уже в жизнь вечную, мы с вами спокойно это переносим, не так, как другие люди, с отчаянием и с великой скорбью. Как это так? Почему вдруг люди умирают? Мы знаем, что смерть есть оброк к греху. И если бы Адам не согрешил, не было бы смерти. Земные есть, и в землю отойдем. И поэтому тут нет ничего страшного. Все мы должны с вами умереть. Но помните о том, что Господь нас создал не в смерть, а в жизнь. Вот. И смерть – это только лишь переход к вечной жизни. И вот старик все это знал, и смотрите, этот немощный, кажется, слабый, которого столько в жизни обижали, носили ему всяких неприятностей, и бед люди злые, он своей любовью победил это зло. Покрыл все это. Даже своих обидчиков он простил и сказал, что если вы их накажете, я уйду с этого места, не буду больше здесь подвязаться, не буду здесь молиться. Показал нам необыкновенную любовь, именно любовь Христову, потому что Господь на кресте тоже простил своих распинателей. Что Он сказал? Они не ведают, что творят, прости им, Господи. Вот, и мы с вами также должны эту любовь Христову стяжать, потому что знаем, что без этого мы не можем угодить Богу. Дай Бог нам с вами всем прийти к земной подписи, чтобы Господь всех нас призвал свою блаженную упокоение. Всех вас еще раз поздравляю с праздником, честь преподобного и богоносного старца Серафима, и желаю всем благодати Божьей, здоровья и всех благ временных и вечных. Сейчас будет краткое у нас упокойное бытия совершено, но понимаем, что сейчас идут святки. Завтра у нас чтение царских часов. День строгого поста, не разрешается даже рыбу в этот день вкушать. Вот. А потом уже после крещения, как обычно, в среду и пятницу постный. Почитающих вас любовь.